Он привык побеждать словами так же легко, как деньгами. Для Самира Аль-Хадида язык был инструментом, острым, дорогим, отточенным. Он собирал диалекты, как другие собирают часы, марокканский, для шуток, ливантийский, для переговоров, классический, для демонстрации власти. Сегодняшний вечер обещал быть скучным, и потому Самир заранее решил развлечься. Зал благотворительного аукциона сиял холодным светом люстр. Стекло, мрамор, приглушенные голоса людей, привыкших говорить вполголоса, потому что их и так слышат. Самир сидел в первом ряду, положив ногу на ногу, и рассеянно наблюдал, как лоты сменяют друг друга. Картины, антиквариат, обещания щедрых пожертвований – все это было ему знакомо и давно перестало волновать. Он пришел не ради помощи, а ради присутствия. Его имя в списке гостей означало больше, чем любой чек. Его внимание привлекла девушка у стены. Не из тех, кто пытается быть заметным. Простое платье, аккуратная прическа, бейдж переводчицы. Она тихо помогала пожилой паре разобраться с каталогом, затем молодому бизнесмену, который явно нервничал, оказавшись среди сильных мира. Девушка говорила спокойно, без суеты, словно каждое слово имело свое место. Самир прищурился. В ее арабском он уловил чистоту, без показной вычурности, без ошибок, которые так часто выдают самоучек. Ему стало любопытно. Когда аукционист объявил короткий перерыв, в зале возникла привычная пауза, момент, когда люди обмениваются взглядами, оценивают друг друга, решают, с кем стоит заговорить. Самир повернулся к девушке и, не повышая голоса, обратился к ней на арабском. Но не на простом. Он выбрал сложный, почти книжный диалект, добавив редкий оборот, который употребляют разве что филологи и старики из закрытых кварталов. Вопрос был замаскирован под вежливость, но в нем скрывалась ловушка, двусмысленность, тонкий намек, который легко понять неправильно. Он говорил уверенно, медленно, словно преподаватель, проверяющий студента. Несколько голов в зале повернулись. Кто-то улыбнулся, уловив интонацию. Кто-то понял больше и замер в ожидании. Девушка сначала не ответила, она слушала. Это была не пауза растерянности, скорее тишина человека, который взвешивает смысл. Самир отметил это с легким раздражением. Обычно его вопросы либо сбивали с толку, либо вызывали поспешные оправдания. Здесь же было ожидание. Он закончил фразу и слегка приподнял брови. Вопрос повис в воздухе, как тонкая нить. Если она ошибется, он улыбнется. Если попросит повторить, он пожмет плечами. Все было рассчитано. В зале стало непривычно тихо. Даже звон бокалов будто отступил. Девушка подняла глаза. В них не было ни смущения, ни вызова. Лишь спокойная ясность, от которой Самиру вдруг стало неуютно. Он ощутил странное, почти забытое чувство, как перед экзаменом, к которому ты готовился, но все равно боишься неожиданного вопроса. Она сделала шаг вперед, чтобы ее было слышно. И начала говорить. Ее арабский был не просто правильным. Он был живым. Она выбрала тот же диалект, но убрала показную сложность, оставив суть. В ее речи мелькнули классические обороты, но они не давили, а поддерживали смысл. Она ответила на вопрос так, будто ловушки в нем никогда не существовало, спокойно, логично, точно. Затем, словно между делом, она мягко коснулась той самой двусмысленности, развернув ее и показав, где именно формулировка теряет ясность. Это было сделано без тени насмешки. Самир почувствовал, как в зале меняется энергия. Люди не смеялись, они слушали. Кто-то кивнул, кто-то едва заметно выпрямился, будто стал свидетелем редкого момента. Девушка продолжала говорить, и в ее голосе появился тонкий юмор, не резкий, не колкий, а теплый, почти дружелюбный. Такой юмор понимают лишь те, кто действительно знает язык. Он вдруг осознал, что его собственный вопрос звучал тяжеловесно. Не грубо, но самодовольно. И это осознание ударило сильнее любого публичного упрека. Она закончила фразу и замолчала. Тишина длилась всего секунду, но Самиру показалась вечность. Он ощутил, как пальцы, державшие бокал, непроизвольно сжались. Стекло холодило кожу. Он не мог сразу найти подходящую реакцию. Привычные сценарии не работали. Внутри него боролись раздражение и странное уважение. Он привык быть тем, кто проверяет.
тем, кто ставит других в неловкое положение, чтобы утвердиться самому. Но сейчас проверяли его, и делали это молча, без обвинений. Он заметил, что девушка смотрит на него открыто, без ожидания похвалы. Ее задача была выполнена, она ответила. Никакой победной улыбки, никакого триумфа. Лишь ровное дыхание и спокойная осанка человека, уверенного в своем знании. Аукционист неловко прочистил горло, готовясь продолжить программу. Шепот пробежал по рядам. Самир медленно кивнул, скорее себе, чем ей. Он все еще улыбался, но это была уже не та самодовольная улыбка, с которой он задал вопрос. Впервые за много лет он почувствовал, что слова могут не только возвышать, но и обнажать. И это ощущение, неожиданное и острое, сопровождало его, пока свет люстры вновь наполнял зал, а вечер продолжался, словно ничего не произошло, хотя на самом деле изменилось все. После аукциона зал медленно пустел, будто роскошь, выполнив свою роль, устало снимала маску. Люди прощались, обменивались визитками, обещали перезвонить, и забывали об этом уже у выхода. Самир Аль-Хадид обычно уходил одним из первых, не терпя послевкусия чужих разговоров. Но в этот раз он остался. Стоял у колонны, делая вид, что отвечает на сообщение, и краем глаза искал ту самую девушку. Она появилась у служебного выхода, снимая бейдж переводчицы. Двигалась спокойно, без спешки, словно вечер был для нее не испытанием, а обычной частью дня. Самир поймал себя на том, что не знает, с чего начать. Это раздражало. Он, привыкший к переговорам на миллионы, внезапно чувствовал неловкость, как человек, который вышел без привычного счета. «Вы хорошо владеете языком», – произнес он наконец, перехватив ее у двери. Фраза вышла сухой, почти официальной. Он тут же понял, так он снова прячется. Девушка остановилась и посмотрела на него. Близко она казалась моложе, чем он думал. В ее лице не было той усталости, которую он часто видел у людей сферы услуг. «Это моя работа», – спокойно ответила она. Самир кивнул, словно подтверждая что-то для себя. «Нет, это больше, чем работа. Вы», – он замолчал, подбирая слова, – «вы ответили так, как отвечают люди, которые выросли внутри языка». Она чуть улыбнулась, не победно, а тепло. «Я выросла внутри книг», — сказала она, — «и разговоров за кухонным столом». Он вдруг захотел узнать больше, но не из любопытства коллекционера, а из странной, почти болезненной потребности понять. «Где вы учились?» — спросил он. «Университет». «За границей». «Нет», — ответила она после короткой паузы, — «я училась дома. Мой отец был учителем арабского и истории. Денег у нас не было, зато было время. Он говорил, если у тебя есть язык, ты никогда не будешь немым, даже если тебя не хотят слушать». Эта фраза задела его сильнее, чем он ожидал. Самир вспомнил своего отца, сурового, немногословного человека, который считал язык лишь средством приказа. В их доме не обсуждали слова, ими распоряжались. «Простите», — сказал он внезапно. Слово вырвалось прежде, чем он успел обдумать, мой вопрос был неуместен. Она внимательно посмотрела на него, словно решая, искренен ли он. «Вы задали вопрос», — ответила она, — «я дала ответ. Все остальное уже за пределами языка». Самир усмехнулся. «Вы правы, но, признаюсь, я задал его не ради знания». «Я поняла», — спокойно сказала она, — «такое тоже читается между строк». Он опустил взгляд, впервые не находя оправдания. «Меня зовут Самир». «Лейла», — ответила. Она и протянула руку. Рукопожатие было коротким, уверенным, без заискивания. Они вышли на улицу. Ночной воздух был прохладным, город шумел своей обычной жизнью, далекой от залов и люстр. Самир вдруг почувствовал странное желание продолжить разговор, но не знал, имеет ли на это право. «Лейла», — начал он, — «вы когда-нибудь думали преподавать?» «Я и преподаю», — сказала она, — «по вечерам. Детям мигрантов. Тем, кого в школе считают тихими». «Тихими?» – переспросил он. «Да, тех, кто знает больше, чем говорит», – ответила она, – «им нужно время и уважение». Эти слова застряли у него в голове. В его мире тихие никогда не поднимались наверх. Наверх поднимались громкие, напористые, уверенные. Или те, у кого были деньги.
«Вы могли бы работать где угодно», — сказал он, — «в университетах, на телевидении». «Почему так?» — Лейла посмотрела на темное небо. «Потому что язык — это ответственность», — сказала она, — «им легко ранить. И очень трудно лечить. Я видела, как слова ломают людей. И видела, как они же возвращают достоинство». Самир почувствовал, как что-то внутри него медленно сдвигается. Он вспомнил все свои публичные шутки, ловкие вопросы, сарказм, которым он так гордился. Впервые он увидел в них не силу, а лень, нежелание слушать по-настоящему. «Я много лет считал, что понимаю людей», — сказал он тихо, — «сегодня я понял, что понимаю лишь то, что хочу слышать». Лейла ничего не ответила, она просто кивнула, не как учитель, а как равный. «Осознание — это тоже начало», — сказала она, — «но дальше все решают поступки». Ее такси подъехало быстро, она открыла дверь, затем обернулась. «Спасибо за извинения, Самир». Оно прозвучало искренне. Он смотрел, как машина исчезает в потоке огней, и чувствовал странную пустоту и одновременно ясность. Впервые за долгие годы он ушел с вечера не с ощущением победы, а с вопросом, который не требовал немедленного ответа. На следующий день он отменил несколько встреч и позвонил в один из фондов, который раньше финансировал лишь формально. Он предложил программу «Бесплатные языковые курсы для детей-мигрантов». Не в своем имени, без пресс-релизов. Просто как вклад. Он не знал, увидит ли Лейлу снова. Но знал точно, с того вечера язык перестал быть для него оружием. Он стал зеркалом. И в этом зеркале он впервые увидел себя без привычных украшений и не отвернулся.